Поговоримо із нашим гостем Андрієм Плахоніним, істориком та публіцистом? Вітаю вас. Здравствуйте, не хочу про Маркова. Чесно скажу, як написав наш колега Вадим Несенко, не варто шукати якоїсь таємниці в затриманні Маркова. Його затримали через те, що він мав таку необережність чи глупість поїхати, маючи певні санкції, те, що горшу інтерпол поїхати в Італію відпочивати. Тому от затримали, затримали. Єдине, лише запитаю, скажіть, будь ласка, він може повернутися в Україну? Чому він так боїться? повернение в Украину. Я не думаю, что он боишься какой-то расправы политической? Ну, кто-то говорит о том, что это чуть ли не спецоперация российских спецслужб, так как у него российский паспорт его могут якобы не выдать Украине, и, соответственно, это в очередной раз покажет несостоятельность наших правоохранительных органов. Да, очередной сплеск публикаций в Фейсбуке с тегом зрада, да, с подобными вещами. Я думаю, Марков политик настолько непредсказуемый, что, вы помните, он оказался в тюрьме даже не при так называемой киевской хунте, но даже и при лояльном Москве правительстве Азарова и президенте Януковича. То есть этот человек абсолютно неуправляемый, в том числе, я боюсь, неуправляемый не только даже Москвой, но даже и своим собственным мозгом. Так что очень может быть, что он туда оказался в Италии действительно вот по собственному Ні недосмотру, ну, не додумав или Видадути Україні, тут я однозначно говорити не можу. Вся історія, в принципі, і в минулому, і сучасна історія вона має початок і має завершення. Є якісь певні історичні відтінки, які, напевне, повторюють те, що було колись. Ви, як історик, ви бачите близьке завершення конфлікту на Донбасі? Чи це лише починає розганятися ось ця машина, яка ще невідомо, де зупиниться? Вы знаете, очень много сейчас об этом говорят и говорят э, примерно в таком ключе, в котором писали очень немногие вот осенью-зимой этого года. Да, вот мы уже себе больше украинцы сложили в голове какую-то модель о том, что сейчас идет война на истощение, о том, что санкции в конце концов заставят или Путина остановиться, или заставят какую-то кремлевскую элиту провести переворот внутри России и поставить у власти человека более договороспособного. Но на самом деле, вот моя точка зрения за последний месяц-полтора кардинально изменилась, потому что жизнь идет вперед, и ситуация меняется. И экономическая ситуация в мире складывается Сейчас так, что экономические санкции не самая большая проблема в России. Давайте себе представим, что вот э, Путин не только останавливает войну на Донбассе, но и э, отдает Украине Крым, отменяет санкции. От этого что? Цена на нефть и газ вернется? Правда же нет. То есть в долгосрочной перспективе э, Россия получит. Не только экономический кризис, но еще и президента, который сделал шаг назад, он показал слабости, соответственно, мне кажется, исходя из этой точки зрения, сейчас война идет уже не за какой-то русский мир и даже не за Крым. Сейчас идет, Россия ведет войну за сохранение власти одного конкретного человека. И с этой точки зрения, к сожалению, я не вижу каких-либо перспектив, даже в свете какого-то резкого падения цен на нефть, что этот конфликт будет прекращен в какой-то обозримом будущем. Да, я не вижу, как бы Путин мог начать большую войну, как мы это понимаем с применением авиации, с наступлением на Крым, на Киев. Но повторение наступления на Мариуполь, повторение каких-то дебальцев в локальных масштабах, а может в двух-трех местах сразу, это обязательно будет, просто потому что сейчас для России именно конфрактация с Западом и конфрактация с Украиной служит в первую очередь инструментом усиления режима Путина как такового, чтобы дальше закручивать гайки внутри страны. Тем более мы сейчас наблюдали, как несколько месяцев подряд разворачивались большие скопления техники, перебрасывались на Донбасс, вооружение, разворачивались боевые части, пройдет несколько недель, и военных придется возвращать назад. Вы понимаете, они же не могут вечно находиться в поле. То есть что-то нужно делать вот именно сейчас, или разворачиваться назад. Вы понимаете, что такая машина, как сейчас какая сейчас политическая работает в машине, в России она не умеет разворачиваться назад. Да? От вона вже прийшла, вона вже долажна вистріляти весь той беззапас, який там зібрали. Да, они должны положить положити сколько-то сотень или тисяч нових жертв. А можна я вам поставлю запитання? От свого часу в передмові до видання Роману Прощува зброя Ернест Хімінгує сказав, що коли починається війна, люди мають тих країн, які воюють, мають зібратися і вбити тих керівників, які цю війну розпочинають. І от таке запитання, знаєте, от візьмемо. Так, уявімо, що я от пересічний глядач або блондинка, я нічого не розумію. От хочу поставити питання, яке мене непокоїть, тому що я бачу, так можна вирішити ситуацію. Якщо ні, то тоді здається, що ніби світовий політиком це взрідка загальна змова і війна потрібна всім. От, скажіть, будь ласка, серйозні держави, потужні структури, спецслужби у всьому світі є дуже потужні. Якщо головна проблема Росії це лише Путін, от я хочу і все, а не взагалі російська верхівка, то хіба не можна вит... витратити певну суму грошей, щоб я не скажу вбити? Я скажу. Прибрати цю проблему, і Росія раптом розвернеться. Чи це лише верхівка Айсберга? Не буде Путіна, буде хтось інший. У нього двійників там, чоловік 20-го. Вас Василь, абсолютно правильний вопрос. Да, очень много говорять о том, що поменяют Путіна на Сергія Іванова. Да, он умеет договариваться з Западом больше, чем Путін. Давайте вспомним, как поменялось, что происходило в России, когда происходила смена Ельцина на Путина. Да? То есть была команда людей, которая привела к власти конкретно одного человека, Владимира Путина. Где сейчас эти люди? И я думаю, ну, в лучшем случае один человек хорошо живет в Лондоне. Да? Остальных людей, иных уже нет, а те далече. Да? в общем-то, один в ванне упал, ударился головой, другой отсидел. Ну, там много разных историй было, в общем-то, да. И те люди, которые могли бы привести к власти сейчас Сергея Иванова, оглядываясь назад на события 99 -го, 2000 года, трезво отдают себе отчет, что любой новый человек, который придет на место Путина, в конце концов, быстро, просто логика России, власти в России такая, он не просто быстро заменит всех на своих людей, но он еще тех людей, которые его привели к власти и надеется им управлять, просто устранит физически. Да? То есть в данном случае для окружения Путина только сам Путин сейчас является гарантией А, близости их к власти и Б, соответственно, их финансовой состоятельности и С, их жизни. Как я не вижу это перспектив. Все-таки вони не ну, все такі дураки, вони вміють вчитися на ошибках. Прошлого. У нас буквально дві хвилини, тому я коротко ставлю запитання. У вас буде півтори хвилини для того, щоб відповісти. Це вже українських проблем стосується. Можливо, питання воно економічне, але я думаю, що на нього є і політична і така соціальна відповідь. От Україна сьогодні увійшла до трійки. найбільших переддефолтних країн після Венесуели та Греції, вона третя. Скажіть, будь ласка, настільки реальним є дефолт и наскільки він страшний може бути для України? Че дефолт в цей дефолт Ну, во-первых, разговоры о дефолте являются инструментом на переговоры с украинскими кредиторами. И, слава богу, все-таки мне нравится, как наш министр финансов ведет эти переговоры. Ну и, во-вторых, я думаю, психологически мы уже перегорели в плане дефолта. И, я думаю, никакой особой паники внутри страны не будет. Я думаю, более всего это угрожает населению. Да, наша, кстати, большая часть украинцев уже находится в такой Фінансовому положення, що я думаю, никакой дефолт вже хуже їм то Я думаю, вот так. А взагалі тіньова економіка в Україні виросла до 47%. Колись казали, що в тіні є ще один бюджет України, тобто 100%, так сьогодні півбюджет, бюджета, так розумію, є в Тіні. Це хороший показник. Это показатель в первую очередь того, что не хочет меняться не только власть, не хотят меняться не только олигархи, но не хотят меняться но и не и большинство хочет украинцев. Большинство, большая часть теневой экономики к ней причастны в первую очередь сами украинцы рядовые, которые на любые экономические реформы говорят: а почему с меня, да? Потому что вот начните там с президента, начните с олигархов, да, давайте не с меня. Не понимаю, что они сами являются вот этими маленькими винтиками этой большой машины, к сожалению. У меня есть один друг, который ни разу в своей жизни не платил налоги, занимаясь теневой экономикой, но при этом продолжает а он критиковать прозвище правительство. Друга. что, что прозвище друга. <laughs> ну, все-таки <laughs> он Артуре. мой друг. Да. Ну вот, так. но правительство он критикует за отсутствие реформ. Вот, к сожалению, у нас такая картина. Дякую вам тоже за разговор, да, да. цикав. Андрей Плохонин, историк, публицист, был гостем нашей студии. Поговорили общем, про то, что хвилюет украинцев. Дякую вам.